Полностью контролировали ход игры с таким сильным соперником, как «Шахтер». Играли первым номером. Считаю, доминировали всю игру, за исключением, может, первых пяти минут. Так что не, не могу сказать, что были все в отпуске. Сейчас, да, сейчас уже все в отпуске, а до игры нет. И во время каждой... Вы же видели, какая борьба была. Каждый, за каждый участок поля никто не уступал. И считаю, что боролись до конца. И то, что мы в отпуске, это еще... Ну, мы только сейчас в отпуске, а до игры... И во время игры такого не было. Технологически, конечно, должен быть подъем после того, как Вратарь выручает пенальти. Но нас чуть прижали. Считаю, что хорошо, что закончили 0-0. Но если так брать по всей игре, то, конечно, осадок есть, что не забили. Потому что я считаю, имели большое количество моментов, особенно в первом тайме. И хорошо созидали и выходили из обороны, поэтому 0-0. Если считать вместе с пенальти, то, наверное, 0-0 закономерный результат, что так удалось закончить. Но если чисто по игровым моментам, то я считаю, мы превосходили во, все, во всех компонентах «Шахтер». Мы все, все здорово сыграли на 0, вторую игру подряд тоже хорошо. И как в обороне, хорошо начинали прессинговать, очень много сделали перехвата в центре поля. Каждый игрок выложился на максимуме, и считаю, что мы, мы все герои. Ну, если бы еще выиграли, было бы намного лучше настроение перед отпуском. Ну, как сказать победное? Остались на первом месте, это, это радует, что лидируем в чемпионате. И, ну, можно сказать, с хорошим настроением идем в отпуск, потому что качество игры у нас, я считаю, было на очень высоком уровне. И мы шаг за шагом стремимся к первой команде, и эта игра может приблизить каждого из нас к нашей главной цели.